Давайте видите, кто? кто, кто день. Садитесь, присаживайтесь. Кто авторы? Подождите. Вы все при... по одному просто это разные. Присед, присядьте. По Присядьте, Вас по пригласили, да. раздевайтесь. Ну да, с Садитесь. По крайней Ну хорошо. Я, я просто было, я понимаю, два часа что... уже круглый стол начался. Половина Что надо приехать. Будет здесь. сложно сказать, где он у вас будет. Да. Скажу. Давайте. Да. Садитесь. Я Кого вы... опаздывает, уходите. Я здесь половина. Я могу посмотреть. И Разъясняю. У 4 4 года года. Что -то вообще Еще четыре года. Пожалуйста, помолчите. Еще не присели. Не закройте дверь, чтобы не присаживайтесь. Если мы хотим конструктивно, значит, я вам сообщу так. вещи, которые, которые мы не базовые. Базовые, не да? Начнем Это с того, базовая вещь заключается следующем. Демократия, к которой мы идем, ага. называется ага. уважение. Тишинина. Ага. Не, ага. ага. не придем, то не придем, что даже не нет независимости. Ага. Называется Уважение порядка. Это первое. Итого. Письмо, о котором, если я понимаю, вы пришли по этому письму. Правильно понимаю? Да. Правильно. Вчера молодой человек из, правда, я не помню его, не, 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 что он, наверное, не представился. Но сказал, что он представляет киевскую спилку Свиточ. Ага. По крайней мере, его звонок был вчера, если не ошибаюсь. Это не, не вчера. Пять. 5... Позавчера. Позавчера. Может, я уже, честно говоря, может, позавчера. В пять с чем-то было звонок. Товарищу было разъяснено. Письмо, по которому вы пришли, зарегистрировано у нас в секретариате, если не ошибаюсь, 14 или 16 числа. То есть, э, ну, сложно сказать, когда оно было отправлено. У нас входящий номер, очевидно, у вас, если вы брали, точно такой же. К мне оно попало 16 числа. Что я читаю из этого письма, которое попало к нам в секретариат и ко мне для в рассмотрение? Можно кто вы? Представник отвечающий за взаимодействие с НПО, ну, то есть с организациями. Чертлега Михаил Вячеслав. Спасибо. Пожалуйста. Так вот, письмо попало 16 числа, в котором из которого следует. И я обратил внимание на молодой человек, который мне, на следующую цитату. В вашем интервью газете «Закон бизнес», неизвестно какому их я зашел специально на сайт и насчитал новостей 15, Ви, ви заявили про те, що в офісі уповноваженої Верховної Ради справ людини створено приміщення. На цій фразі я мало що поясню, що приміщення створює, створюють будівельні це раз. для обговорення важливих для громадськості питань. Так вот, грамотні какие да. Я почему це сказав? Зараз я, я скажу, чому я це сказав. Так вот, приміщення створюють будівельники. Тут, в наших приміщеннях, зокрема в залі, можуть проводитись Но Ну, Віктор Федорович теж делал ошибки, ось зараз я читаю. Ні, не абсолютно все, що він Я вам покажу. Ну, я рад за него. Он ну, він наш президент. Ну, можете ваш, не у мене вже давно нет. Так от, для обговорення важливих для громадськості питань, сам проведений круглий с розконференції тощо. Отлично. Мне сложно сказать, на что именно посылалось, но то, что так уполномочен сказать не мог, это однозначно. И буду признателен всем, кто предоставит мне ссылку на то, откуда это было взято. Отлично, сейчас мне с личностью нужно. я вам гарантирую, что точно не так. И далее идет. Оскільки посадовым службовым особого органа державной власти грубо порушаются права свободы людей, гражданина, гарантированной конституции, установленными законами, звертаем до вас проханием та вимоги. О, это уже существенно. Надати нам выше зазначене приміщення, какое? Створена да. будивельник. Для... Возвращаясь к моей первой фразе, приміщення створить будивельники. Ну ладно, Сокол. давайте уже мы ну, это слово. Не, мы я я, я, филологична. Филологична. я не Да, на даты преимущественно Но дальше будет самое интересное. Восемнадцатое, восемнадцатое, двенадцатое. Но мы еще не коллеги, мы под, под, но... по разным сторонам баррикад. Нет, по разным сторонам баррикад Но если бы суда. мы могли сегодня провести круглый стол, а вы сегодня цитируете наше письмо. Мы бы уже поработали и ушли. Я верну свою мысль. Хорошо. По разным сторонам баррикад могут быть кто угодно, но уж точно не мы. Поскольку я 23 года угу. занимаюсь общественной деятельностью. До сих пор я занимаюсь. А в том, я том числе я закончила. А в 20... 14 лет я создавал украинскую организацию ПЛАСТ, если вам это интересно. Очень приятно. Вы а вы сюда ходите с 2003 года и не нарушены уважаю. наши права. Я уважаю, я уважаю и возраст, и знания, и чтобы... вы подожди, подожди, потому, что вы. Поэтому вы что-то перебиваете. что три года, года все, не И фотографии в том числе. Давайте будем эм, работать. Продолжим. Итого. Скажите, уважаемые коллеги, если вам приходит письмо, На стол, 16 числа, с вымогою у вас, в ваших помещениях, провести захід 18 числа, тож через два дня. Сділу цитату, пожалуйста, ви у нас в этом Сколько Скільки державним службовцям дається часу на розгляд звернень громадян? Вы знаете, что я вам хочу сказать? Михаил, вы занимаете у вы знаете, что? помещение. Вы, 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 вы тут что? Тестируете нас как нет, граждан? Нет, значит, во-первых, мы 12-12. го 12-го нас помещением. Подождите, ну, нет, не да. подождите. Он меня спросил, я ему отвечу. И пусть это все фиксируется. 12 декабря мы подали заявление. 12 декабря. Значит. Мы граждане, извините, зарплату у вас службы уполномоченного не получаем. И организовывать здесь у вас дело производства. Не собираемся. Если 12-12 к вам подано заявление, то меня начнем с того, что нас просто удивляет, что оно к вам попало 16 числа. Если уполномоченный таким образом реагирует на требования граждан, то зачем нам такая служба? Конечно, Понимаете? Я на это первое. Нет, а служба. я еще не ответила на ваш вопрос лучше и Второе, помогаем. Второе. Значит, 16-12, допустим, к вам попало, угу. а сегодня 18 угу. Сколько вам дней нужно, чтобы угу. гибко проявить мышление государственного угу. служащего да, и да. отреагировать? На требования общественности. 16 числа звонил Дмитренко, первый подписант этого заявления, и выяснял относительно этого круглого стола. Ему рассказали, что все занято. После того, как Дмитренко позвонил, я лично открыла интернет и посмотрела, что последнее мероприятие у вас датируется 15-16. Дальше идет мероприятие 30 декабря и 4 февраля. Никаких планов уполномоченного на 17, на 18, на 19 до 30 декабря в интернете? Нет, нет в интернете. Мало того, вот эти обговоры, которые 15-16-го... От них тоже ничего не было, потому что мы 8-12 открывали специально сайт уполномоченного, чтобы выяснить, а будет ли уполномоченный mm -hmm. что-либо планировать и делать к Дню прав человека 10 декабря. 8 декабря на сайте уполномоченного аж не Шеширк. Ничего mm -hmm. по поводу дня прав человека 10 декабря не было. Можно, Значит, ни 8, ни 16, на... относительно 18 mm -hmm. декабря. Mm -hmm. Относительно 18 mm -hmm. декабря и занятости этого помещения не было. Относительно газеты закончено. E se eu me escalo, se vai ouvir. Preribar.

Мы сейчас ведем вот, общение. Значит, это наша это, позиция. Это, это ну интервью это? уполномоченного, быть лично, Валерии Лутковской, которая сообщила, нет, именно в этом интервью она сообщила, что в офисе уполномоченного создано помещение для обговорения важливых для громадськости питаний. Может быть, я там слово поменяла или что, но вы посмотрите, именно такая, не такое не было сообщение. Для, именно и в скобках пресс-конференции, круглые столы это та инжен... Заходы. Вот. О каком примещении идет речь. И мы имеем право на это примещение, потому что мы общественность, а это примещение создано за государственные... Вы не против, тут не звонит другая общественность кредитного майдана? Мы уже начинаем работу, поэтому сейчас бумажку, протоколы, началась повестка. Поэтому давайте кратко по делу. Мы же пришли не воевать, а пришли вам помогать без и себе помогать. Ну, ну, И спир... спир... не... спир... хотят, чтобы им помогали. Нет, ну, они нет. А, ничего, нет. Нет. А, а кто? Нет, а что нам нет, тогда нет, надо делать? Третий Майдан? А ты Так, вы запишите себя. первым. Дмитрий. Мы обращались раньше по вот по отрохали, под тем же питаниям, по тем, что вопрос, предоставили что, что... помещение. Да, они, да, они предоставили да, ответ. Даже Они не что же сказали? Да. Не в этот день, мы в другой день. Нарушение прав. Что вы попались? Нате, держите себя. Давайте послушаем. Давайте послушаем ответ. Поверьте, там кредитная мода на полтора тысячи. Записывайтесь каждый себя. Отсюда вы. Пиши. Первое. 1-7 -го июня, говорите, было интервью. Помню, Все записывайте. в 13 году. В 13-м году. Неважно, я вам скажу, о чем да речь идет. Идет речь о том, что создана площадка для, площадка Площадка? Это переносный смысл. Площадка. Да. Я два раза на этой площадке. Так, тихо, тихо. Была, когда так, там все. Тише, тише. Оля, я Оля, я тише. Возлю... Возлю... Процесс пошел. Я внимательно слушаю. Это не я площадка. слушаю. Важ... уважайте это самое. Давайте. Если вам не интересно, хочется поговорить, я могу выйти, вам будет не интересно. Не надо, интересно. Закончим. Так вот, слово площадка имеет в том числе и переносный смысл. Так вот, говорилось о том, что создана площадка. для... для... площадка, примещения. Хорошо, мы сейчас зайдем создана площадка для того, чтобы можно было взаимодействовать уполномоченному в рамках механизма и правил, утвержденных консультативным советом, вывешенных на сайте. Записывайте, если будет интересно. Не, мне площадка интересна. Площадка, площадка, площадка это возможно. Это, не что не это не принципиально. Мы, мы процесс, потом да? Разберемся. да, это мы сейчас увидим. Так вот, действительно она создана. И действует она в рамках экспертных рад при представителях уполномоченного. В консультативной раде при уполномоченном, куда входят все топовые и международные организации, и организации по защите прав человека. В экспертные рады входят все топовые экспертные организации, которые являются партнерами международных организаций по направлениям, начиная с социально-экономических, дискриминации, детей там и так далее. То есть это группы людей, которые на сегодняшний день, за период, большой период времени, Известнейшие в Украине общественные организации, известнейшие эксперты, представляющие эти организации, они входят в эти экспертные советы, и они собираются нарабатывать рекомендации и рекомендуют полномочия по конкретным направлениям. То же самое делает консультативный совет, о котором вы лучше меня знаете, поскольку вы написали минимум что 20 писем, да. на которые вы получили но, но... исчерпывающие ответы. Отказы. Ответы исчерпывающие. Отказы. Отписки. сложно сказать, что, несложно, как, как вы это квалифицируете. Я вам говорю еще раз. Есть процедуры. И я считаю, что демократия это процедура. А у нас есть демократия? я считаю, Подождите, а потом вы будете а, она, может, есть, нет, Еще человек не закончил. Заканчивай. Да нет, демократия. Потом вы ему 14 числа. Вы пишите, что вы дали входящее письмо. Я вам сообщаю, почему 16-го 12 сообщаю, почему оно ко мне попало 16 Потому что вся корреспонденция лично просматривается уполномоченным. Здесь нет когда расписывается все на кого-то и уполномоченный чего-то не знает. Она лично читает каждое обращение, лично его расписывает, и далее оно из канцелярии поднимается к ней, обратно попадает в канцелярию, распространяется среди представителей. То, чтобы уполномоченный, как конечное лицо, знало, что было на входе и что на выходе. Это как раз является большим плюсом, в отличие от других мемов, где автоматически канцелярия распределяет письма и руководство даже не сном, ни духом, что там пишут, о чем обращаются и какие ответы. Именно поэтому оно попадает ко мне. Но это даже не принципиально. 12 это банка. Бы принципиально. Было, нет, надо вход вы... и, и бы оно ко мне да. попало. Не 12, 12, 12, 12 -го. Оно принципиально не изменило бы ситуацию. Поскольку, во-первых, у чиновника, и это нормальная процедура, поскольку вы не одни, общественных организаций в Украине более 700 тысяч. Это так, для начала. Так вот. Если уже вы обратились, то очевидно следовало бы, как минимум, подождать 30 дней ответа. Но обычно мы не даем 30, мы даем быстрее. Почему Ответ? 45? Ну, что 30? Потому что в законе так написано. А в законе написано еще 10.

Поэтому. Доброго дня, Полипрошка. Так, тише. Вы сказали, что опоздали. Мы не надо опаздывать. А сколько вас все? Не надо делать замечания. Ну зачем? Смотри, это, ну, имеется в виду это снимаем, фильм Майдан, который вот сейчас. Правильно, снимаем, да? тихонько зашли. Э, а я понял. Давай тогда спланируем. Смотри, я тогда сейчас посмотрю и сейчас у меня тут товарищи, которые почему-то решили, что мы должны надавать офисы всем желающим. Ну, офисы хотя бы вести степи ну, чтобы Мы могли провести свой круглый стол по правам Общественность, ну, в разном. Вот. <laughs> не, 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 все хорошо, не, не надо, не, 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 не <laughs> Не-не-не, не знаю. Давай, давай, давай. Сейчас с вами разговариваем, давайте задаваемся. Извиняюсь, просто дабы прекратить вокзал, что называется. Работаем дальше. Значит, к сожалению, в ответе я вчера об этом сказал. Уважаемый товарищ, который звонит, я ему это вчера сказал, присутствуй, между прочим, свидетель. Сообщи, друг мой. Есть определенная процедура. И первое. Мы не надаем примышлены для статутных заходов или между собойчиков, кого угодно. У нас такого нет. Извините, это к сожалению. Угодно, да? Ничего положение? себе, да. вы с 2003 года. Это не перешкоджание, а громадские деяния. Нет, это называется, года, да? Да. Да. Это называется И, не втручание. Это называется, это называется, это называется да. не втручание. Вы знаете, я вы тут уже извините. Нет, мы, мы, слуха, мы хотели к вам. <coughs> между вот я, собой. это ваш, уже совсем да, между, собой. Я, это, между собой. Это записано. Да, между это, собой. Зависит, да, да, с 2003 года мы с вами ходим. С кем я сейчас общаюсь? Со всеми. С кем? Я, я одновременно не могу сейчас. Гражданами. Нет, с гражданами. Нет, я имею в виду, из вас присутствующих, с кем сейчас? Со всеми, вы с, Вот с Батловской общаетесь, с Катановой вы говорите, общаетесь. Вы что вы хотите давайте, сказать. Давайте. Спасибо. Они сказали я... между собой. Да, Спасибо. давайте. Спасибо. Я собой. Да, давайте. Я Извините. Хорошо, пусть Катанова. Что вы Мы все Мы все внимательно слушаем. Спасибо. Сообщаем, что имеется в виду. Имеется в виду, что если несколько общественных организаций собрались и хотят что-то обсудить в своей уставной деятельности, <свист> Нет, <свист> Какая уставная идея? нарушение а прав, человек, конституции и да все. Вы же не расскажете. Не, ну, ну так зачем э, говорить, что попало? Ну если говорить, что, что тут... Ну э, где написано, что мы хотим... До пяти часов у нас есть время. Не, ну там же написано, ну я же сейчас перейду, как я же перейду. Тише, до пяти есть время, у нас идет был... вот. подъездка. Вот. Вот. Я... Зачем вы искажаете смысл я нашего заявления? Вашего... Я вам поясню общую концепцию. Сейчас что что мы перейдем к инструкции. Так вот, правильно. Сообщаю. Уставные мероприятия организации. тут из этого всего выплывает, что вы хотите поставить. Не уставная. Отлично. Поэтому мы согласны с тем, И что выплывает, как вы поняли, скажите, как вы поняли наше... Вы что вы хотели обсудить какие-то мероприятия, какие-то свои мероприятия, которые свои, свои вопросы. Почему? почему? Права и свободы, Права и свободы и людей и Громадане гарантированы Конституцией Украины, установлены установленные законы. Объясните это наши объясните личные объясните мероприятия. Ну, Теперь, подожди, да, покажите, где здесь написано да. свои. Да. Объясните мне. Нет, слово «свои» здесь есть. Нет, Нет, слово «свои» здесь есть. Значит, не «свои». Не «свои». Значит, хорошо. Да, Между да. вы хотели обсудить, не согласованные с нами, по крайней мере, то есть мы не есть Это сервисная тоже организация тоже для надания примещений. Да, да вы не сервисная, вы Нет. такие же, как Нет. и мы. Нет. Вам дали полномочия, Прав... мы пришли к вам, и давайте Спасибо. работать, пожалуйста. Отлично, что мы Хотя понимаем, вы что вы мы не сервисная. Вы хорошо хоть зарплаты получаете. Вы государственная служба. Да. Да. Подождите, подождите. Которая, стоит, но... которая служит сейчас. нам прежде всего. Да, да. Я нам. никому не служу, я служу государству. А всего? вы нам, нам, служите да, нам. А да. Вы представитель Верховной Рады. Верховная Рада избрана граждан. Да. Вы служите нам. Я не Вы человека. служите. Да. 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 Вы служите. нам Вы Вера, Вера, не надо мне вашего украинская, я татарка. Вы я не ходу. понимаете татарку. Да, да, да. Да, да. Вера, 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 успокойтесь. Вера, не надо срывать круглый стол. Мы пришли решить вопрос. Ольга Из-за этой мовы люди пойдут на Майдане. успокойтесь, пожалуйста, <плес> успокойтесь, а часов есть время. Вы да, наши вымоги. Не? Зачем? Нет, вы я только учили? начала. Так вот а меня я раз, не знаю, я ухожу. Зачем вы? А потому что я или пришла решать вопросы. работа. А у кого нет дел? Ну не знаю. Я, я знаю, просто я хочу, я... Стояли, правами, Ваша ну, не могу сказать, Я, я решить это права Доброе. Потому люди права их порушают. Доброе. Ваша мова сейчас будет чутна. Я уже написала уже. Нет. Да судья. закрой я рот, еще ты Ваш... будешь Ваш... мне махать. Да, Чего же, ты так, машешь, очки одела? Успокойтесь. Она махает. Да подождите, Друзья. мы его не выслушали. Как он нас понял? Мы должны услышать, как он нас понял. Послушайте по-украински. Мы не знаем. Говорите. Какой

А, пожалуйста, рассказывайте sí. дальше. Так, я продолжу. поскольку в не было принципе. Есть... Нам все равно. Я, я лучше лошу... Русский. Русский. русским языком. Я евро... Зачем вы искажаете? Я пришел... Ладно. А, а, мы делайте, мы что можем. хотите. Давайте да. работаем. Ну, мы работаем. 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 Что я хочу работаем. Работаем. Так. Так. Что, что вы разумели, что можно да. работать. Если да. вы хотите да. конструктивно. Якщо проводиться якийсь статутний захід організації, ми не надаємо приміщення. Просто... Воно вкраде вас Не булчий, час помилчий, просто... Не делай другим просто. Нічого страшного в тому немає. Так от, якщо проводяться якісь статутні заходи, тобто організація ставить собі на меті якусь свою діяльність, її треба провести або нараду, або зустріч, або з'їзд, неважливо що. Це її статутна діяльність. Ми, так, ми не є ресурсним центром і не радаємо. Якщо вона хоче провести це спільно з іншими організаціями, це теж, вибачте, але це питання цієї коаліції громадських організацій або союзу, що згодом вони це проводять і вирішують власними силами. Ні, ми не втручаємося в діяльність громадських організацій, ні вони наші. І це прописано і в законі про громадське об'єднання. Так так спільно... Я Я Я Я але справді дійсно нам цікаво взаємодіяти з громадськістю. Але в даних принципів. Погодьтеся, що якщо кожного дня, а формальні організації на сьогоднішній день лише тих, які заявляють про правозахисну діяльність, їх понебря. Якщо кожна з них прийде і вибачте, в формі вимагає, бо мені хочеться обговорити якісь питання, не вистачить ані інституцій, ані людей, ані приміщень. Вибачте, це буде балаган. Я думаю, що тут навряд чи буде зі мною розумію, Але це не значить, що вона работает. Скажите, я что сегодня занятий. Занят, ось... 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 да, ось... то Заня, буду... проведите на ось... тоді. Ольга Евгеньевна, да. я вам сообщу больше. А может, Сегодня с 11 до часу <с там <с проходила презентация для международных миссий. Презента... Да, проходила. А в 2 часа что? В 2 часа? Сейчас с часу Но до двух, а дней, в Ольга Викторовна. далее, времени, далее, да? там сейчас будет идти в этом зале работа с турецкой организацией ТИКа. Которая, а они те... занимаются статутной деятельностью? Нет, нет они так? занимаются тем, что нам передают а оборудование, с... на котором нам работать. Ибо типа любимое статутное? государство. Это статутное? Діяльність, чи вони це, Ні, роблять... це донорська діяльність, донорська. це донорська організація, яка надає нам Довно, можливість мати комп'ютер, на якому прочитати те, чим ви звертаєтеся. Я хочу вам сказати: так. якщо це донорська організація, так. тобто благодійна так. Якщо це благодійна організація, то ми говоримо про те, що вони також займаються статутом. Бо ви не дослухали мене до кінця. Дякую. Так, давайте. Можна, можна. Можна. Да. можна. Одна статут на друга. Прокання... Дайте можна, ми, да. я вам поясню принцип, що ви, ну, тим, хто не захотів почитати або знайомитися. Так от наступне чи можна в офісі проводити? Так, можна. За яких умов і обставин? Дуже просто для цього потрібно, якщо ви хочете провести якийсь захід. Заздалегідь написати, ми хочемо провести такий то захід, вважаємо його актуальним, тому що хочемо обговорити такі, такі питання. Хочемо запросити таких, таких, таких осіб. Хочемо, щоб виступили на ньому такі, такі, такі особи з таких, таких питань. Ми правильно. Що я вчора і сказав 17.30. Про що? Інформуємо вас і просимо вашого сприяння в тому, щоб ви надати нам таку можливість і спільно підтримати це. Далі є два варіанти. Як правило, завжди один, але я завжди кажу про простему. Механізм простий. Два варіанти. Офіс може сказати: друзі мої, на цю тему вже стільки говорено, переговорено, що або давайте змінимо формат, щоб була якась користь всього, або. Або давайте ви приєднаєтесь до інших ініціатив, які вже також висловлені в цьому напрямку. І давайте зробимо одне спільність. Або, якщо цього нема, друзі мої, будь ласка, чому ні? Давайте узгодимо час, можливості по офісу, його співробітників, і ви його проведете. Якщо, якщо одразу видно, що в нас є можливість така, то вам просто скажуть, прекрасно, тоді час ваш, ваші, ваші можливості, питань нема. Але вибачте, коли 16-го, не 18-го. Це навіть не те, що закон про звернення громадян, це трошки навіть здоровий кладеться. Я не хочу нікого образити, але зрозумійте ну, справді правильно. Так от, все це вчора я пояснив по телефону і сказав, що в п'ятницю я просто готуюсь відповідь на те, що тут пробував. І сказав, що 18-25, ну ніяк вже не вийде, Але 15 абсолютно адекватна дата, яку можна обговорити. І для цього я вам це кажу ще в письмовому викликому. Письмовому вигляді. Подивіться, ви хочете 15-го провести захід. Для чого? Для проведення круглого столу, для обговорення важливих для громадськості питань пов'язаних з реформою судової системи України. Я попросив, дайте перелік ДНК. Що означає судова реформа? В якому контексті? Кого ви хочете запросити? Хто буде тут? Дайте перелік цих людей. Чому, ну, обґрунтуйте, чому ви вважаєте, що це правильно. Тут ніяких жодних якби, не бачу проблем в тому, щоб це зробити, якщо люди розбираються в темі. Покажіть порядком денно, виступаючими над темами виступів експертний рівень тих, хто тут буде. Не питання. Цілком можливо, що навіть і офіс захоче, щоб не просто, просто ви в нас провели, а щоб це було спільно з офісом, щоб і наші співробітники могли також прийняти участь. Можливо, якщо це буде цікаво те, ми навіть запропонуємо, щоб ми запросили представників органів влади про це і послухати це все. Скажіть, будь ласка, в такому порядку це нормально? Абсолютно нормально, з мого, на мою думку. Я не знаю, як думають інші. Але на мою думку, те, що ви сказали, абсолютно справедливо, абсолютно дотепно і абсолютно процедурно, я, наприклад, хотіла б знати, в якому форматі на сьогоднішній день які організації. Працюють о, по цій темі, угу. тому що дивіться, значить тут, тут ми різні три організації. Я у вас питання буде питання. Да. Я теж хочу задати вопрос. Яка з трьох тем Я теж хочу задати вопрос. Мене цікавлять всі три теми, тому що ми це українська громадська організація, шлях українців. Ми хотіли працювати з іншими організаціями, щоб можна було, хоч по що просунути в Україні. На сегодняшний день мы занимаемся юридическими вопросами. Мы на сегодняшний